100 гектаров собственной территории, 20 гектаров парк, поликлиника, 5 детских садиков, школа и даже колесо обозрения – все это внутри проекта. В Краснодаре старт продаж нового жилого комплекса. Для людей с детьми это реальная возможность, так как присутствует ипотека с платежом от 18 тысяч в месяц. А для первых покупателей 100 однокомнатных квартир с ремонтом в подарок. Поверьте, это реально подарок, так как в среднем на 35 метров вы отдадите 1 миллион рублей за отделку. Точные расчеты и планировки вы увидите в моем телеграм-канале Никита Широков. Переходите и подписывайтесь. Если вы из другого города, специально для вас проведем 15-минутную видеоконференцию, где вы ознакомитесь с данным проектом.